Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта?
Давай, давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят!